Скорость ветра в Волгограде. Значит, друзья мои, 10 метров в секунду, 52 влажности, 17 температура. Сегодня 28 число. Леонид у нас благополучно доехал. Вчера Шаварш спрашивал, говорит, как тот пескун, у которого гипс на ногах. Вот он, дорогая моя. Сегодня его уже в голубятню пустил. Все в порядке у него. Скоро, ну пока как бы неудобно ему. Скоро вот нога стоит четко прямо. Вот сейчас покажу. Ровно стоит, как заводская. Ну, так что нормально. Он еще и умудряется летать. Оп! С места на место прыгает. Ну, как бы вот так. Ну, мы сейчас несколько пескунов. Да, по поводу голубей, дорогие мои. В ближайшее время, без всяких обид, мне пока голубей нету, потому что я там друга обещал 20 штук пескунов дать ему, ну, молодых дать. В общем, я пока их не приготовил. В общем, а голубей я отдаю идеально в отличном форме. Вот в этом месяце, ну, вы видели, я штук 20 убрал, еще столько же убрал практически. В гнездах, которые сидели, я всех поубирал. Потому что они мне не нравились. Вот сейчас остались вот такие, несколько штук. Вот, которые, то есть, пескуны в гнездах должны сидеть идеально здоровыми. Если не будет, я их просто убираю. Как бы вот такая-то. Да. Ну, кстати, я для того друга еще один сюрприз буду делать. Хороший. Вот тех голубят, которые я за весь год оставил себя. Вот рыцаренка. Вот этого Сезарчик у меня там. В общем, ну, я их сейчас и подниму, посмотрим. Так, Сезарчика. Значит, вот этот красивый пескунчик. Вот эта маска, которая сейчас да, все вот эти я подарю человеку, для которого голуби имеют огромное значение, для которого голуби, да, даже не другу моему подарю, я подарю ему, я дам ему, а он подарит своего же другу. А для него голуби имеют огромное значение. В общем, не буду я углубляться, но я себя не оставлю. Я поделюсь. Ну, как говорится, друг твоего друга, это он не твой друг, да, вот Сезарчик, кстати. Вот, сейчас я его в одного выпущу. Ну вот, помните, сколько ему этому пескуну, там даже 3 месяцев нет тут. Такой маленький. Ну, чудо. Пошли. Да что-то он не пошел, дурачок. Вот дурень, не хочется. Сейчас я одну поймаю, выпущу их. Так, вот он. Выпущу. Это вот этот сизаренок. А это вот этот красивый пискунчик. Ну, ветер, я сказал уже, вы сами видели, 10 метров в секунду. Это неплохой ветер. И поэтому он давит. Давит вниз. Уже бьют как взрослые. Но они будут выравнивать. Очень буду выравнивать сильно. Потом, то есть один момент они пойдут сильный в забой. Потом прекратят этот забой и начнут уже четко летать и бить. Сейчас у них вот этот период, когда они сейчас будут долбить. И вот этот момент надо будет заниматься с ними, потому что с хорошими голубями, друзья мои, очень много нервов нужны. Ведь не просто так они хорошими становятся. Им обоим 3 месяцев нету, что одному, что второму. Видите, что вытворяет.
таком ветре. И вот все вот эти голуби пойдут через его дорогу. О, куда унесло ветер. А эти держатся. Там из той толпы только одна пара чисто своей голубкой взрослая. Остальная вся вот эта мелочевка, которая подготавливается. Ну, тех я не буду снимать, я буду хитреца, который сходу уже зашел голубями и захотел ленивее слетать. Вот этот сизарчик. Он и набирает при таком ветре, и бой и набирает. И это есть. Да. Ну, единственное, что плохо, что уносит голубей. Вон они где. И придавливает. Ветер северный, давящий. Давит вниз. Одна гнездка этого хачика находится. Этого сизарчика. Там, по-моему, так голубой нет хачика. Находится, еще там посмотрю. Пока на паузу. Вон они. Рассыпались. По-моему, 5-4 тут. Это как бы максимально. Но они не вверх, они в бок ушли. Расстояние. Это не высота, это уже расстояние. Высота небольшая. Высота может метров 500-600 будет. Небольшая высота. Чуть-чуть повыше, чем те. Как бы вот так. Уже тянут до дома. Этот херачит. Рабочий крылья. Солнце мне еще мешает. Наверное, пойду во двор, оттуда лучше, наверное. Ну да, со двора лучше солнце не так мешает. Это кто? Это этот красивый пескунчик, по-моему. Сизарчик где-то. Что-то скинули конкретно без себя, голуби скинули те. Походу там еще что-то есть. И ворона, видите, настолько низко летает. В общем, хотя вот эти вон они одни, вот другие умудряются лазить вверх. 5, 9. Ну эти пока понизу херачат. Но опять же, понизу это не говорит о том, что крышу вышибает. Но это не та высота, в которую они должны подняться. Сизарчик, по-моему, попер, да и второй тоже попер опять. Ну, поэтому они раскачался все-таки. Вот этот момент раскачивания, когда вот он начинает лупасить, вот этот момент раскачивания, это самый сложный момент. Если в этот момент профукали, потом голубь становится забивным, и с ним невозможно дальше работать. Поэтому надо дать, чтобы он дыхалка вместе с боем выравнивал, чтобы у него дыхалки хватило. Это вот этот красивый, необычный пескунчик тоже пасек по черному. И что интересно, видите, он внизу херачит, потому что наверху чудо там находится. Ну, поперли, птица поперла, даже несмотря на такой ветер. Скоро уже почти полгода. Как бы вот так. Я всегда максимально тяну. Видно было. Не вижу смысла показывать синее небо или белое небо или черное. Надо голубей показывать, а не небо. Ну, опять порассыпались. Вон 5 там вместе. Тут 3, 4. Вот сизарчик, он отдельно идет. Этот отдельно.
Еще там несколько штук на стороне, но тут у меня дом мешает. Я их не сниму. Появится. И практически без остановки. Там еще этот с ногтями пескунчик. А, ну вон там белый внизу сейчас появился. Не знаю, камера зацепился или нет. Но не буду я на улицу выходить. С которой вот это желтенький и цвет ногтей одинакового цвета. Он дурачок, ты чё? Дотянул до соседской антенны. Вот урод, вот урод. Не стыдно тебе? Видите, как плохо. Вот один отдельно хозяйчит, и он отдельно. Сейчас за небом не углядишь, потому что атаки молниеносно все происходит. Пока что. Вот они сейчас поднялись, могут через 2-3 минуты почти на этой же высоте оказаться. О, там рассыпались, не знаю, их беру, не беру. Вот Сезарчик там, второй. Раз, два, второй отдельно херачит. Короче, одним словом, ничего не мешает. Ничего не мешает для того, чтобы голуби летали. И не надо копчиков убирать, дорогие мои. Наоборот, вот недавно я увидел, у меня нету красноперой щейки, это того голубя, который я от земли отрывал, видели, и там есть ролик. 3-3,5 минуты столбом покрыл точку. Его не стало, я резко начал за голубями наблюдать. Почему его не стало? А его не стало из-за того, что вот эти перепады температуры, все, пошла уже болезнь в голубятне. То есть голуби нахохрились, наслабились. Вот увидели, я штук 20 одним разом пескунов убрал, потом еще убрал. То есть копчик, он дурак, он на здорового, умного голубя никогда не будет кидаться. Он будет кидаться всегда на слабого, на больного. О, что творять. Камень идет. Да, он всегда будет, понимаете, это катализатор. Катализатор. Когда копчик берет ваших голубей, вы должны наблюдать за голубями. А что с ними? Что он их берет? Не копчиков надо уничтожать, а надо посмотреть, что происходит. Понимаете? Вот чем надо заниматься. То есть запоминайте это. Бог создал все в идеале. Не надо свой поганый нос засовывать в этот идеал. Понимаете? Не надо пачкать все вот это. Своими грязными лапами не надо трогать природу. Это я вас прошу. Будьте в конце концов людьми. Хищник, он и санитар, он и тренер. Нельзя трогать их. Вот он, кстати, летит. Не знаю, я его снимаю, не снимаю. Вот он летит. Вот он, над домом. Ну, не над домом, рядом. И голуби летают. Мне что, теперь всех их поубивать, что ли? Да нет, дорогие мои. Надо заниматься голубями. Когда вашего ребенка соседские дети бьют, не надо соседских детей бить. Надо своих детей дать в спортзал, чтобы они стали сильными, чем соседские дети. Тогда их бить никто не будет. Их будут уважать. То же самое с голубями. Их надо заниматься, постоянно гонять. Вот тогда и копчик не будет трогать. У вас будет естественный отбор. Весь хлам пропадет. Всех копчик сожрут, останется проверенные голуби. И вот с ними вы дальше будете заниматься. Потом проблем никаких не будет. Без проблем будете, как и я, вот гонять в любую погоду, любое время года. То есть никаких проблем. Ни ветер, ни туман, ни хищник, ни зима, ни снег, ничего не будет вам мешать. Так что решите, что надо. А убивав копчиков, дорогие мои, да у вас же и в вольерах будет эпидемия. Все равно убив копчиков, вы голубей гонять все равно не будете.
потому что эти голуби пропадут при тумане, при ветре, при облаках, при том другом. В общем, ночь не сядут, пропадут. Причин тысячи будет, кошки возьмут, вороны возьмут. Копчик это так, это предлог. Знаешь? То есть в любом случае гонять не будете. И будет эпидемия валерах. Понимаете? Зачем вот это? Да, неужели вы кайфуете от того, что вы круглый год голубей лечите? Да голубей надо гонять, вот так стоять, кайфовать. А не ту пачку я, по-моему, потерял. Те, походу, уже покрылись. Сейчас посмотрю. Их уже не вижу. Но там двое взрослые, там Чиль со своей голубкой тоже сорвались. А, вон они, вон они. Не покрылись, ну уже почти. Всего 5 штук там. Эти 3, 7. Вот. Ну, как бы вот так. Ну, посмотрите, надо вам такое или не надо. Ничего не мешает, абсолютно ничего. Но надо делать отбор, понимаете? Отбор. Только, естественно, отбор принесет к вам результаты. Понимаете? Ну и эти сейчас пойдут, наверное, к тем же. Высота уже хорошая, очень. Даже вот они, видите? Даже нижние вот они. Что-то, по-моему, да. Ну все, удачи всем. Ясного неба. О, связарщик, видите, одного херачит, уходит. Ну, какой-то момент он будет лупасить, не контролировать тебя. Вот этот момент надо не пропускать. Надо заниматься с ним. Всех благ вам, дорогие мои. Занимайтесь. Любите природу. И любите голубей тоже. И не забывайте, что хищники – это тоже часть природы, как и голуби. Это цепь. Вот эту цепь нельзя разрушить. Даже вот я вчера с Давидом разговаривал, с мальчишкой, парнишкой, про пчел. Ну, представляете, если пчел не будет? Не будет пчел, не будет ничего. Понимаете? Они же ведь начинают таскать от одного цветочка к другому. Там идет оплодотворение плодов. В общем, ничего не будет, просто жизнь исчезнет. Поэтому нельзя трогать. Любите природу, одним словом. И любите голубей, глядите их. Вот они просыпаются. Всем благ. Удачи всем. Друзья мои, ну вот это чудо сорвался оттуда. Вот этот красивый. Там сидел на соседской антенне. Все-таки мозгов хватило сорваться. Теперь вот он. Это молодежь, которая берет игру. Черненький чубатик от черного чубатого. Вот они. Втроем. Вон они. 4 там, сейчас посмотрю. 4 там, 5 мимо проскочил. 5 мимо проскочил, вот там еще. И кофе мне привезли, так что удачи вам привезти. Удачи вам. Закончим кофе свое пить. Так, друзья мои, ну я думал, это сизарчик, оказывается, нет. Это обе пищалки, они еще пищат. От черного чубатого сизарчик выше. Вот он. Я сейчас их еще раз оторву. Хочу я вот это брат-сестра черная, как видите, да. Пасет обе чубата, один черненький, второй. Ну, отца вы знаете. Окей, да и мать также. Вот он что-то. Дикарь пошел, и там дикарь пошел. И там что-то происходит. Что-то происходит. Видите, что тут творят. Стреляет. Вот так.
как бы вот так. Ничего, нормально. Это вот писалки, одногнездки. Чубатенькие. Вот они, вот они. Они только игру берут. И будут в армии. Ну, обзора нет, это дерево мешает. Будет контролировать. Вот один прямо как тикарь, чубатенький, второй черненький. Ладно, на этом эти рассыпались наверху, так и вниз, разъединились. Все, удачи всем. Так, друзья мои, сейчас потяну максимально, чтобы видно было. Буквально минут 5 тому назад, штук 5, по-моему, выше было, штук 5 ниже было. Сейчас эти приподнялись, те приспустились. Опять сейчас разъединятся, опять вверх, опять вниз. Там двое, по-моему, вот эти по чубатому отдельно херачит. То есть копчик наверху не дает им расслабиться. Вот есть такая хорошая поговорка, говорит, щука в воде, чтобы карась не дремал. Копчик в небе для того, чтобы голубь не дремал, чтобы голубь работал правильно. То есть вот этот момент надо понимать, дорогие мои. Хотите, не хотите, но надо понимать. Это необходимость. Голубь должен правильно работать. Как и любой специалист, он должен правильно работать. Так и голубь должен правильно работать в небе. Он должен головой думать. Вот опять пачка собралась, опять покроется, опять приспустится. Сейчас я вот, это реально высота вот их есть. Практически как на. И это молодняк вся. Здесь нету взрослой птицы. Есть вот одна пара только, желтая головка и чуть голубь наверху, и то, скорее всего, они отдельно, вот они покрытие будут, это тертая птица. Ну вот так надо небом добиваться результата, понимаете? Спортсменом в спортзале, на площадке становится спортсменом, токар у станка становится токарем, понимаете? Там футболист в поле с мячом становится футболистом, и голубь в небе становится голубем, понимаете? Они должны летать. Вон там отдельно, которая внизу была, вот он. Это Сезарчик или кто там, или черного. Вот надо добиваться. Да, он их не будет давать расслабляться, но тем лишь лучше. Дыхалка будет открываться. Выдержка у них прибавляется за счет этого. 5 минут, 2, это, да, там 30 секунд атаки копчика. За это 30 секунд голубь выкладывается столько, сколько он за полчаса не выкладывается. Тут вынужденно. А вот Артур Исаджах тоже позвонил, говорит, даже сам из земли, говорит, с точки до земли, говорит, голубенок, говорит, об дерево разбился насмерть, но он его не взял. Сапсан ушел ни с чем. Да, правда, голубь погиб, но у него опыта не хватает, это пескун, в чужом месте. Поэтому потихоньку будем, это, кто он такой? Да, это вот тот, по-моему, который я приподнял, или Сезарчик. И ветер хороший, 10 метров в секунду ветер у нас сейчас. 10 метров в секунду ветер, это 36 километров в час, против него ветер работает. Они машут, работают. Это Сезарчик. Эти опять поперли. И вот смотрите, что вам надо. Если вам надо вот так, то надо заниматься. Но если все мешает, то зачем тогда и голубей держать-то? Я не понимаю. Удачи всем. Вот она, высота их.